Ну вот, сейчас потихонечку пойдем наверх. Почувствуй себя чуть-чуть так. Пошевели. Посмотри, как что работает. Ножки здесь. Смотри. Вот. Ручки. Почувствуй себя. Вот, подыши хорошо. Дыши, покрутись. Вот. Ощути себя. Отлично, отлично. Вот. Вот. Сейчас на тебя. Покрутись. Ага. Сейчас немножко еще чуть-чуть вперед пойдем. Сейчас давай сделаем задержку дыхания. Так, делаем задержку дыхания и поднимемся. Давай. И потом я тебя буду толкать к земле, ты должен наоборот подняться. Хорошо, еще. Готов? Давай. Раз, два, три. Задержка дыхания. Приподнимайся. Приподнимайся. Сейчас сопротивляйся. Голова сильнее, голова. О, и центр здесь, держи. Голова сильнее, голова сильнее. Голова, нет, голова. Вот так вот. Все, выдох. Окей, хорошо. Вот. Впускай себя, впускай. Не бойся. Впускай все, что заходит. Давай. Впускай, не бойся. Это нормально. Отлично. Давай, еще раз. Задержка дыхания. Приподнимаемся и сопротивляемся. Так, держим здесь. Держим. Еще держим. Голова сильнее идет. На меня сильнее. Выдох. Сейчас чуть-чуть тебя ослабляем. Давайте еще палкой били.
ходили специально. Вот Ярослав, все ушло. Что, идем дальше? Андрюша, или пока? Можно чуть-чуть? Конечно, идем дальше. Андрюша сильный человек. Я не понял, почему ты освободил, но понял, что ты что-то понял, что я не так дышу. Дыши правильно, Андрюша. Ну, стараюсь. Давай, пытайся дышать правильно. Попытка. Сейчас сделаем второе упражнение, так? Будем подниматься, я тебе командовать не буду. Ну да, у меня была такая Задержка идея. дыхания, насколько ты, Побежать больше. насколько можешь, так? Хорошо? Давай сделаем хотя бы 30 секунд. Я постараюсь. Ты сначала держись руками за поручни. За то, что я держу сейчас. Да. Потом только, когда уже как бы... Нормально? Еще? Вот, и тогда приготовься, когда ты сможешь подняться. Так, туда поднимайся самостоятельно и задерживай дыхание, насколько это возможно. Если на 30 секунд поднимешься, хорошо уже будет. Отлично. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Если руки не выдержат, тогда можешь просто на кисти опуститься, на как бы снять. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Отлично. Видишь? Вот Красавчик. сейчас вошел в состояние правил. Держи его. 34, 35. Красавчик. Сейчас теряются силы, потому что ты сейчас уже можешь сделать гораздо больше. 40, 41, 42, 43. Все. Андрюха, выдох, выдох. Пока хватит. Хватит пока.